тренер еще Я поздравляю заслуженные победой команду Тернополь. Они проявили максимальную самоотдачу, очень организованно сыграли в обороне, сработал их конек. Это верховая борьба, единоборство, это подбор мяча. То, что и получилось, мы после. Три мяча получили, три гола получили после стандартов. Как мы это не разбирали, как мы не смотрели, как мы не нацеливали ребят на эту борьбу, к сожалению, в единоборство, единоборствах мы сегодня все проиграли. Э -э наше слабое место – позиционная атака. Мы об этом тоже говорить. К сожалению, опыта, мастерства у нас не хватает. Позиционные атаки мы проводить не можем. Быстрые атаки если в конце первого тайма чуть-чуть получались, когда пошло движение в атакующих действиях, командное движение, какая-то острота получалась. А так в целом безобразно мы провели матч, и команда Тернополь по делу выиграла. Сегодня вашу команду чекал после финального свистка разговора с фанатами. Вы же знаете, про что там шла мова и на каких тонах она была? Я не знаю, что там была мова и на каких тонах. Я você